Механізм захисту прав людини як те, що народилося в надрах в сфері, прав, в сфері міжнародного uh -huh. права. От яка генеза цього інституту загалом, і як uh -huh. вона вплинула на розвиток України, скажімо так, в сфері uh -huh. міжнародного права? До речі, нам варто зазначити, що Прокорецького, котрий був одним з тих, хто писав. Универсальную национальную декларацию прав людей uh -huh. в комиссии у нас тоже есть свои в этой uh -huh. ну, ну, С моей точки зрения, если брать от, историю международных отношений, международного права, то а, идея прав человека, она связана с идеей естественного, не позитивного, а естественного права. То есть Естественное право в данном случае понимают как право природы человека. То есть у человека, как у биологического существа, как у личности, есть какие-то неотъемлемые права. Наверное, я вот склонен считать все-таки, что идея прав человека возникла как своего рода шок, как результат, результат Второй мировой войны, то есть это был такой эмоциональный этический шок человечества, организации объединенных наций на вот то, что происходило во время Второй мировой войны. войны. То есть вот, Этими был, была вызвана идея необходимости создания всеобщей декларации прав человека. Но по своей юридической природе всеобщая декларация прав человека, когда она была принята Генеральной Ассамблеей ООН, то она была, была принята в форме резолюции, то есть это рекомендательный, не юридически обязательный документ. Но в то же время это послужило толчком для развития международного обычного права прав человека и потом это стало таким ядром вокруг которого стали уже нарастать вот э, конвенционные механизмы, институты защиты прав человека и постепенно начинает формироваться несколько уровней защиты прав человека на международном уровне это универсальная система защиты прав человека в виде ООН региональная система это Европейские сообщества в настоящее время: Евросоюз, Совет Европы и так далее. Но не надо забывать, что, кроме универсальной региональной системы, все-таки основная система защиты прав человека это национальная права, то есть государство. Все-таки это основной механизм. Международные системы защиты прав человека начинают включаться тогда, когда не срабатывает национальная правая система. Вот так происходит и в случае Европейского суда по правам человека. То есть это не инстанция, не конституционный суд, не апелляционная как бы инстанция, не кассационная. Вот это тот механизм, который начинает включаться, когда не работает национально-правовой механизм. То есть все-таки основа основ — это решение проблемы прав человека внутри государства с помощью национальных правовых механизмов, в первую очередь с помощью судебной системы.